Салют, молния, второй тайм, первая часть. Кирилл, подсказ, Кирилл! Постоянно говори, Кирилл! Все лицом, Баха, лицом, Эмиль, игрока! Эмиль! Кто назад-то побежит? Подмерзли? Ага. У нас еще хорошо. Я сейчас приехал из Локомотива, вот там он был укрепил. Там просто как будто минут 50. Подсказ где? Еще раз, спокойно. Все, друг другу мячи отдаете, Поляна. Кто на мяч, говорите, я. Почему назад отходит? Получай мяч. Ой. Баха, Баха с игроком. Иди встречай. Лево, лево. Баха, где лево? Вот между двух. Накрываем. Ближе, Симон, что вы смотрите футбол-то? Пошли. Пошли, Димон. Пошли, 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 пошли. Поляна, у тебя за спиной игрок. Заканчивай рассказывать! Передачу сам сделал такую, которая привела ко всему этому. Салаш, нас на одного больше расставьте игроков. У нас должен быть один помощник. Все лицом уже! Поляна, Поляна, ты первый же был на мяче. Сам сделал передачу, чего ты недоволен? Скажи, пожалуйста. Вот! Она была еле-еле! Она была... Тед, если ты видишь игроком, ты ниже, значит. Ниже, Тед. Хотя бы в линию с ним, вот. Кира, надо вообще наоборот это делать. Он с игроком, а ты ниже. Штрафуешь, понимаешь? Матвей, у тебя за спиной игрок. Матвей, ты должен быть ниже, но. Ближе, Мор! Сим со своим! Баха, Баха! Один! Спокойно! Спокойно, Сережа, Баха, повернись! Сзади! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Антох, иди к нам, Антох! Что ты там по снегу стоишь?
один. Сима! Просто стоит, Саня, на то, что смотрит. И как это на себя проецировать? А он вчера назад, да, что назад? Сима же нас С первого раза. Теперь уже все-таки следующее Нет, я бы сказал, что после 1 января. А кто с Бондарем играет? Спокойно, Сереж, спокойно. Бахта, ты лучше тогда в ворот ударь, чем на полметра подсовываешь мяч. Встречай! Встречай, встречай! Вот и все, Вань. Эмиль, помогай в обороне, Эмиль!
Ну комусь. Выше. С голосом ты. Ой. Спокойно, молодец, молодец. Хорошо. Спокойно, ближнему. Спокойно. Молодец. Иди, Эмиль, Эмиль. Сзади. Что за пас, Ланцов? Первый. Ищи игрока. Иди, Симуля. Как не свои. Дениса! Поляна лицо. Эмиль. Колбас, где у тебя курсы, а? Скажи, пожалуйста. Сколько прошло? Еще несколько минут. Иди сюда. Молодец, Стеф, молодец. Давай. Что не здоровый, стой. Слышишь? Я слежу, а они ничего не здороваются. Убегай! Спокойно, садись! Макс, садись! Матей! Корпус! Да, ближе не пускай, отстой! Один! Теряйте! Держите мяч! Держите мяч! Держи! Охраняй мяч! Не теряй мяч! Отыграй, отыграйся! Уже хватит! Назад! Убегай! Поворота бей уже. Вань, помогите, Саш! По-моему, 40, не помню, честно. Ой.